Севастополь, Ялта, Крым – лучшее место на земле. Да. Мы приехали, живые, здоровые, счастливые, немножко мокрые все. Бойтесь! Маленько выпейте, и нормально. Сережа с мягкой жопой ездит. Ха-ха, я вообще не знаю, как ты туда ездишь. Не, не знал. Серега, это ты. Да? Камон, камон, это он. Как Ван Гог, полубог, отцу и молок. Слева посмотрите. Наконец-то. Юмор понимаете, да? Ну что? Вы ближе всех, вам повезло. Специально сюда сели. Лучше с нами катались. Да? Себя ж видно, да?
сейчас ко всем подойду. Просто подсвечивается. Я уже не светит сейчас. Все лицо онемело. Я в шоке. Подсвечивалась. Уже нет, да? А, в прошлом году было. Привет, Севастополь! Даю привет моему хомяку. Севастополь, Ялта, Крым. Лучшее место на земле. Да. Привет, Нижний Новгород. Давай, что скажи? Очень классно. Советую. Реально. Супер. Очень классно, прикольно. Замечательно. Привет, Маня. Незабываемо. 52, Санкт-Петербург, Москва тоже на связи. Москва never sleep. МСК СПБ. Все супер. Привет из Нижнего. Эмоции просто зашкаливают. Привет. Всем привет, с Брянска. Брянск. Мы проснулись 20 минут назад. Лодки. Да. Вы не помните, откуда вы? Нет. «Однажды в Ялте» называется кино, да? Капитан. Чем белее капитан, тем меньше надписей. Можно встать, сфотографироваться. Можно вставать, фотографироваться. То есть на ходу вставать нельзя, а фотографироваться можно. Привет из Дмитрова. Дмитрова, привет. Да, из метро. Подошел, Подошли. а еще разок давай. Да. Привет передать. С ласточки еще видно. Встаньте просто на угол. Еще ее видно, оно силуэт будет видно. Отличненько. У меня даже волос на голове нет, сколько все сделалось вот так. Где мои волосы? Заряжаю краску, посмотрю, будет сейчас светиться или нет. И опять обманули, зубную пасту дали. Зеленого цвета. Орбит, блядь. Вроде светится, да? Такое впечатление, как копыта перебито. С бумерами не фоткайтесь. Ну что? Потом. Садитесь, садитесь. Все, ничего не бойтесь. Маленько выпейте и нормально. Сядьте! О! Капитан сейчас чуть не впорол в этот. Все супер. Не переживайте. Правда? Очень круто, очень понравилось. Говорят, не переживайте. Вы уже снимаете?
Я все равно, скорее всего, это обрежу, потому что, то есть, мы тронемся, скорее всего, то, что тут неинтересно. По сравнению с тем, что будет, да, то есть это скукотень. То есть вот это, знаете, вялые лица такие все. Да. Сейчас 30... будет или что? Я вот и же говорю, это уже по наитию придется искать. А ну и вот это вот, сейчас мы отронимся, и тогда становится другая история. Лица меняются мгновенно. Место не заняли. Нет. А, не знаю, вот где ищите, кто не занял место, скажите им, да. И я хотел бы видео. Мне опять видео не заняли место. А кто сидит? Ты не видел? Я не знаю, но я просил и Славу, и Радика. Что сделаешь? Снимешь, я тебе дам палку. Удержишься ты? Я сомневаюсь, что смогу поддержать его. Не сомневаешься? Ну, сейчас я сказал, да, то есть, условно говоря, должно место быть занято. Я перехожу, я на той лодке ехал, да, я ж не буду сидеть в двух лодках. И я думала, представляете, я с вами стою, как на теплоходе музыка играет, а я один стою на берегу. Крыши не хочешь проехать? Ну что, как будет? Ну я же говорю. То есть это вот третья ходка, я не еду сейчас, вот уже опять не заняли место. Я сказал, Я сыну обещал видео потом. А где сын? Ты лысый, помаши хотя бы. Я бы тоже хотел ехать, честное слово. А это безопасно. Да, конечно. Последним, да? То есть вы же спереди будете сидеть, вы себя-то вы узнаете, да? Наверное. Ну да, вот на себя опирайтесь. Смотря в каком состоянии. Ну, я думаю, все как вам зашли. Некуда. Что никуда? Меня куда, говорю. Куда вас? Сюда? Нет, там есть еще места, конечно, вы чего? Стоящие есть места? А? Стоящие. Есть. Только не берем. Там бы на сидячих высидеть, понимаете? А с пивом на борт можно? Что? С пивом на борт можно? Можно. Сейчас бар откроется, по 300 рублей будет. Шампанское по 500, пиво по 300. Да нет, дорого. Я Нет? свое. Да? Ну, очень жаль. А мы собрались навариться на тебе. За лайк на... Капитан вон он. Вот капитан, можете поблагодарить лично. Сказать: дядя Андрей, я знаю, как выглядит полубог. Это как капитан, да? Ля-ля-ля. Вот, девушки, вот капитан, да? То есть можете ему сказать спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Что мы приехали, живые, здоровые, счастливые, немножко мокрые все. Визитку возьмите только. Надо взять визитку мою, это еще помимо того. А вон там на столе. Я лично вам дам, пошлите. Можно не сфоткать, но я вам лично дам визитки. Сейчас я вам лично дам визитки. Знаете, вам две, одну. Я ему сказал, Две вам. Это мои лично. Это не просто я, это я вообще мудреный. Держите. Да, это на все мало, на это телефон. На телегу, пожалуйста, господи. Лично. А еще? Нать, бога ради. Кому надо еще? Взяли? Все, до свидания, ребята. Приходите еще. Давай. Лично, говорит, дайте мне визитку. Дать вам лично. Да, конечно. Пожалуйста. Это вы работали? А кто? Пошлите, я вам больше себя покажу. Видели меня? Вот. Ты просто Джимми Нейтрон. Это вообще жесть. Знаешь, что такое Джимми Нейтрон? Нет. Не, я Тор знаю кто. Сережа с мягкой жопой ездит.
не знаю, как ты туда ездишь. А, не знал. Серега, это ты. Да? Одно лицо. Ребята, поехали на... Хорошо, хоть не Маша это, да? Это просто ужас. Ну, Мальчик гений. ну, о, это точно. Опача, не это просто точно, так. да. Корень зрит. Да. И красочка светится, да? А на кассе тоже, кстати, от чуть-чуть. Но тут света хватает под Мы когда углом. выключим свет, посмотрим. Да, Она ну, в у меня темноте. палка светится, видно ж, да? Не, она Но светится. она просто заляпана. Нет, нет. Олесь! Да, она ночью там, я прям вообще четко. Полетели мы? Да, Давай. да, все. Через нос? Да. Да, ты с нами. Да ладно, ну что ты, братик, Все хорошо. Красавчик, давай, полетели. Все, сейчас взлетаем. Взлетаем, все, я готов. Давай, Мы я снимаем все на канал видео, да? У вас есть QR-коды готов. Вот перед здесь вами. сзади. на сиденьях. У кого нет, на выходе возьмете визитку. Будет общее видео на ютубе через 3-4 дня. Я на ласточке подойду ко всем. QR-код вот здесь. Нет у вас QR-кода? Есть. Есть? Да? Ну, значит, Вот здесь. у кого нет, визитку возьмете. Привет, Леш. В кино пойдешь? Не, уже все? Я не фотогеничен. Все отлично. Сейчас тебя не отличите от прошлой версии. Да.